Это наш костерок. Целый час его мучили, наконец-то разгорелся. Это наш снеговик. Его только что обсыпали. Вот эта вот снегурочка. Сделала из этой девочки большой снеговик. Сейчас ее веточкой отряхает. Второй снеговик пилит. Выписал порубочный билет и разделывает древесину. Снеговик! Привет! Все. Сейчас у нас варится уха. Вон, так, вон в том котелочке снег идет. Обалденно. А где окуни? Взяли окуней-то? Да, вы там их оставили. В этой... Целый кулек, смотри. Буксировщики? А, открывай, покажи-ка, посмотрю. Так, посмотрим, сколько у нас вот на уху наловлено. Да, явно, вот, и, так, нормальненько тут у нас. Ничего, этого нам хватит, чтобы с голоду не умереть. Привет Диме, главному конструктору. Буксировщики останутся в лесу. Машины, Пойдем домой пешком. машины закопаны.